И он попросил себе в подарок паровой камин. И это очень удобно, потому что можем перенести себя таким образом на море. А настроение вечеринки или дома празднуется какое-то событие. Мы настолько уверены в своих изделиях, мы настолько уверены в электронике, насколько необходимо в каждом доме иметь паровой камин. Здравствуйте, меня зовут Томашова Дарья, я директор компании «Сибирский завод». На нашем канале я часто рассказываю про паровые камины, а недавно наш подписчик, по совместительству наш партнер, спросил, какой дома у меня паровой камин и есть ли он вообще в принципе. Я являюсь мамой 2 детей, а недавно у моего сына был день рождения, и он попросил себе в подарок паровой камин. Мы, естественно, подарили ему, и я поняла, насколько это удобно, насколько классно, насколько необходимо в каждом доме иметь паровой камин. Изначально камин мы поставили в комнату сыну, и я увидела, что он действительно расслабляет, что он дает потрясающую атмосферу, что хочется находиться рядом с ним, смотреть на него, потому что, во-первых, это приносит удовольствие эстетическое, во-вторых, дает расслабление, в-третьих, ребенок пользуется им как ночником, не включая какие-то дополнительные приборы. То есть камин сочетает в себе множество полезных функций, и как ночник, и как место, где можно расслабиться, и визуально приятная картинка. А плюс ко всему у парового камина есть такая дополнительная функция, как увлажнение воздуха, что очень важно в зимний период времени, особенно для наших деток и для нас, естественно, тоже. Как вы обратили внимание, у меня стоит камин, который отдельно стоящий. Это значит, что мы можем его поставить совершенно в любую комнату, заранее не продумывая место, где должен находиться камин. И это очень удобно, потому что он может часть времени находиться в детской, потом вы можете поставить его к себе в спальню, либо, когда у вас пришли гости, удивить их и поставить, например, в гостиную. Это очень удобно. Хочу сказать, что паровой камин – это нанотехнологии, это очень классный продукт, который, во-первых, он сложный как сам по себе, как продукт, и при этом очень полезный. Сложный он в каком плане? Что он подключается к системе Алиса и умный дом. То есть вы можете не просто пользоваться им как камином, да, вы можете его программировать, вы можете устанавливать работу по дням недели и времени. Можно сделать таким образом, да, что камин у вас будет включаться в определенные часы и выключаться самостоятельно. Это очень удобно. Также у камина есть функция – это звуки природы. Это дополнительно настраивает на расслабление, на комфорт, на умиротворение. Поскольку у парового камина стоят потрясающие динамики и звучание настолько четкое, то мы можем действительно, когда мы включаем треск дров, такое, как одно из звучаний, да, мы действительно слышим треск костра, звучание костра, как будто настоящие дрова горят у вас. Когда мы включаем шум моря, то мы слышим птицы, чайки, как шумит прибой, и это настолько расслабляет. Мы, например, можем перенести себя таким образом на море и действительно чувствовать, что мы там находимся, закрыв глаза. Слушайте, это потрясающая функция, мы действительно ей пользуемся, причем каждый день. Вы устанавливаете приложение на телефон, и по мановению волшебной палочки мы меняем подсветку под то настроение, под свой интерьер, под то, что у нас в душе на данный момент времени. То есть мы можем ее сделать яркой, эффектной, да, например, такой, если настроение вечеринки или дома празднуется какое-то событие. Мы можем сделать цвет, настоящий цвет огня, к которому мы все привыкли, да, традиционный, так скажем, и тоже наслаждаться свечением камина в стандартном варианте. Либо можем регулировать и делать совершенно любую подсветку, да, по своему настроению, то есть по своей даже тональности подсветку, и это будет круто. Это абсолютно типичная ситуация. Как вы правильно сказали, мы производим разные продукты, купели, фурако, чины из нержавеющей стали. И каждый наш продукт опробован лично у меня дома.
А что касается парового камина, мы настолько уверены в своих изделиях, мы настолько уверены в электронике, в работоспособности и в том, что это безопасно, что это комфортно, что это доставит удовольствие, что мы ставим продукты своей компании себе домой и получаем максимальное удовольствие. Благодарю вас за просмотр. Если было недостаточно моих ответов, то жду вопросы в комментариях под этим видео. Также переходите по ссылке и заказывайте роскошные, крутые, премиальные паровые камины от компании «Сибирский завод».